приложении ВБ партнеры появилась полезная новая функция – специальная отметка для заказов от юридических лиц. Рядом с заказами от организаций и ИП теперь отображается пометка «Юрлицо». Видна во всех разделах ленты – заказы, выкупы, отказы и возвраты. Быстрая идентификация корпоративных заказов, упрощение документооборота, автоматическая отправка УПД при получении заказа, отделение Б2Б заказов от Б2С, экономия времени на сортировке заказов, упрощение ведения налоговой отчетности, автоматизация работы с корпоративными клиентами. Участвуйте в розыгрыше 10 тысяч рублей на услуги нашего склада.